С наступлением осени, когда площадь морского льда в Арктике минимальна, белые медведи все чаще выходят на сушу, сжигая запасы подкожного жира. Самки ищут на берегу место для берлоги, обычно под склоном, сильно заметаемым снегом. Этот период идеальный для проведения авиамониторинга хищников. В этом году в заповеднике Медвежьи острова его провели с помощью беспилотников. Предварительное количество косолапых составило 150 особей. Ежегодно вот такие вот мероприятия каждую осень позволяют нам проводить работы и выявлять, учитывать наших медведей, узнавать какое количество. И также, кроме того, проводятся рейдовые мероприятия, то есть мы контролируем территорию и что на ней происходит. Напомню, в Якутии с 2005 года резко возросло количество белых медведей на берегу Колымы. Ранее встреч с хищником было по 2-3, а в 2005 сразу 25. Был объявлен даже режим ЧС, проводилось патрулирование и работы с населением. Все чаще арктические хищники выходят к поселениям и стойбищам оленеводов Крайнего Севера. И связывают это в первую очередь с глобальным потеплением. Медвежьи острова являются родильным домом якутским для белых медведей и довольно давно изучаются учеными. Планируются сейчас дальнейшие исследования для того, чтобы оценить динамику изменения численности и распределения белых медведей, их полувозрастной состав, определить, какая это популяция. И главное, оценить, как изменение климата и человеческая деятельность антропогенная, как влияют на арктическую экосистему. Мониторинг количества белых медведей позволит отследить общую экологическую обстановку в российской Арктике, расширить знания по тенденциям, связанным с глобальным потеплением. Учеными получен огромный пласт информации, который будет систематизирован и опубликован по мере изысканий. По опасениям специалистов, в результате последствий глобального потепления к 2050 году популяция краснокнижных хищников может сократиться на 30%. Петр Васильев, Екатерина Амосова, Семен Семенов, Якутск.